Ассаламу алейкум, друзья, и мир вам. Вас приветствует Чечен-синдром. Друзья, буквально на днях, в одной из социальных сетей, я увидел один пост, где говорилось, что чеченец из Франции, Тугаев Ильяс, в городе Страсбург спас арабского подростка. Этот юноша заплыл слишком далеко от берега, потерял все силы и начал тонуть. Звать и ждать спасателей не было времени, и Илья скинулся спасать его сам. Друзья, эта новость меня ничуть не удивила, так как это не первый случай спасения во Франции нашими соотечественниками-чеченцами людей. Хотя Ильяс и пошел на большой риск, ведь недаром в народе говорят: спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Ведь все мы знаем, что тонущий человек в панике может утопить и самого спасающего. Но я уверен, что Ильяс на тот момент об этом и не думал. Что меня удивило, так это реакция французской прессы на это событие. Точнее, реакции вообще никакой. Когда я увидел этот пост, я сразу начал гуглить дополнительную информацию по этому случаю. Думал, что на франкоязычных сайтах об этом уже будет написано. Но увы, кроме этой фотографии и небольшого текста на паре русскоязычных сайтов, я ничего больше не нашел. А могли бы сделать небольшой репортаж, взять небольшое интервью, и вообще хоть как-то осветить это событие. И тем более спасенным оказался магребинцем. А на фоне последних событий, произошедших во французском Дижоне, это вполне было бы актуальным. Но видимо французским СМИ просто неинтересны такого рода случаи, когда в кадре нет грязных барыг, бряцающих оружием, или эпично влетающей машины в толпу злых чеченцев, которые пришли наказать этих самых бедных барыг. Ну да и ладно, не думаю, что Ильяс пошел на это спасение ради славы или еще чего-то. Просто бывает обидно, когда такие случаи остаются без должного внимания. В завершении своего видео, я бы хотел пожелать удачи Ильясу во всех его делах. Ну а магребинцу, хотелось бы сказать, чтобы в следующий раз он был поосторожней, и так далеко не заплывал, а то в другой раз, злого чеченца на берегу, который точит свой кинжал, может просто не оказаться. Друзья, ну а на этом все. С вами был Чечен-синдром. Всем мира и добра и до новых встреч.